Давайте посмотрим послание Мары. Что Мара вам передает? За более личной консультацией вы можете обратиться, написав мне на WhatsApp. Так, послание Мары. Есть один человек, один. Внимание обрати на одного человека, обрати внимание на мужчину, который тянет тебя на дно и опустошает тебя. Обрати внимание на этого мужчину. Обрати внимание на мужчину, который пытается содрать с тебя все ресурсы, который тянет тебя не в ту сторону. Ты сейчас находишься не с тем мужчиной, женская руна, да? Ты потеряла свое как не то что достоинство, а перестала за собой следить, перестала за собой ухаживать. Возможно, ты находишься на стадии пограничного психического состояния. Ты связалась с тем мужчиной, с которым ты постоянно плачешь. То есть твой выбор тянет тебя на дно.